Австралия — уникальный континент, который долгое время развивался по своему собственному пути без вмешательства извне. Когда на него высадились европейцы, они начали осваивать новые земли, прихватив с собой животных, которых ранее на этом материке не водилось. И тут появились нежданные проблемы. Исконная фауна Австралии бедна, но вместе с тем весьма оригинальна. Более 80% животных являются эндемиками, то есть не встречаются больше нигде. Среди них кенгуру, коала, утконос и множество других уникальных особей. С появлением гостей из других континентов местная фауна существенно обогатилась, но на пользу Австралии местным животным это не пошло. Привезенные из далеких земель животные со временем превратились в серьезную проблему, требующую категоричных действий, которые явно не укладываются в головах зоозащитников. Многие знают историю о кроликах, расплодившихся невероятно быстро и вредивших как посевам фермеров, так и диким травам. Именно их считают причиной вымирания многих видов австралийских животных и катализатором эрозии австралийских почв. А их популяция доходила до 600 миллионов особей, и удержать их от дальнейшего распространения помогли совсем не заборы и отстрел, как многие считают, а ни много ни мало биологическое оружие в виде завезенного из Южной Америки вируса миксоматоза. Впрочем, и к этому они потом приспособились. Но сегодня не об этом. Сейчас я расскажу о менее известных обитателях Австралии, прибывших издалека, верблюдах. Наверняка немногие знали, что они вообще там есть, да еще и в таком большом количестве. Впервые я затронул эту тему в видео про город в центре Австралии — Алис Спрингс. И вот пришло время рассказать об этом поподробнее, так как эта история достойна отдельного внимания. Впервые привезти верблюда в Австралию посоветовал французский географ датского происхождения Конрад Мальтбрюн еще в начале 1820-х годов. Преимущества этих животных были очевидны. Способность работать там, где засушливый пустынный климат, простота в управлении, низкая цена по сравнению с лошадьми из Великобритании, выносливость в сложных погодных условиях и так далее. В общем, складывалось впечатление, что для Австралии это идеальный вариант. В итоге первый верблюд высадился на континенте в 1840 году. 6 особей отправили с Канарских островов в Австралию, но выжить удалось только одному — Гарри. Остальные до чужбины не добрались. Но реальное применение верблюдов началось позже, в 1861 годах. Закупленные в Южной Азии верблюды участвовали в экспедиции Берка и Уилса, целью которой было пересечение континента от Мельбурна на юге до залива Карпентария на севере с исследованием внутренних земель. Правительство штата Виктория импортировало для этой экспедиции 24 одногорбых верблюда Дромадера и наняло нескольких погонщиков. И хоть экспедиция была трагичной, Берка и Уиллс в ходе ее погибли, она не была напрасной. Во-первых, дополнилась картина внутренних частей Австралии, развеялся миф о внутреннем море континента. Спасательные группы, направленные с разных концов материка, также внесли ясность в понимание неизведанных территорий. Ну и верблюды, несмотря на исход экспедиции, показали себя как незаменимые животные для освоения внутренних земель засушливого континента.
В период с 1870 по 1900 год в Австралию прибыло не менее 15 тысяч верблюдов и нескольких тысяч погонщиков. В этом ключе стоит остановить внимание на погонщиках, без которых верблюды были бы бесполезными животными. Всех их было принято называть афганцами, хотя не все они были из Афганистана. Погонщики прибывали с разных территорий — нынешних Индии, Египта, Афганистана, Пакистана и даже Турции. Слух о том, что поездка по контракту в Австралию может принести целое состояние, начал ходить на Востоке ближе к концу XIX века. Многие отправлялись туда, несмотря на опасности, которые их ожидали. Белые австралийцы к так называемым афганцам относились не намного лучше, чем к верблюдам. Но необходимость ухода и умение обращения с верблюдами делала их нужными трудовыми мигрантами. Контракт, как правило, подписывался на несколько лет, после чего погонщиков выдворяли из страны и брали на работу новых. Категорически не приветствовалось желание приезжих остаться в Австралии навсегда. Считалось, что приток мигрантов из Азии угрожает целостности английского населения страны. Так, азиатам, к которым относили и погонщиков верблюдов, даже запрещалось вступать в брак с представителями других рас. Но, впрочем, были и исключения. В первую очередь верблюдов использовали для перевозки грузов. Причем особенно ценились они в глубине материка. Кстати, именно верблюды и их погонщики эту самую австралийскую глубинку и открыли. С помощью их был построен 500-километровый трубопровод, входящий в систему водоснабжения Goldfields и обеспечивающий пресной водой поселения на золотых приисках Западной Австралии. Возведена сухопутная телеграфная линия. Проложена железная дорога от порта Гастей до Али-Спрингс. И реализованы другие важные проекты, связывающие весь континент в единое целое. Но в истории государства их деятельность почти не упоминается. Но время шло, законы менялись, а прогресс не стоял на месте. Так, введение закона об ограничении миграции 1901 года и политика Белой Австралии затруднили въезд в страну погонщикам верблюдов и усложняли жизнь оставшимся афганцам, многие из которых со временем были вынуждены покинуть Австралию. В 1920-х годах число работающих верблюдов достигло пика — порядка 20 тысяч особей. А с появлением моторизованного транспорта в 1920-х годах задачи, выполняемые верблюдами, достались более технологичному, железнодорожному и автомобильному транспорту. Многих верблюдов выпустили в дикую природу, где они начали стремительно размножаться. В конце 1980-х на скотобойне в городке Али-Спрингс началась обработка верблюжьего мяса, которое может похвастаться высоким содержанием белка. С 2014 года стали появляться фермы, занимающиеся производством верблюжьего молока, предназначенного для питания людей. Но вот пришло время, что верблюдов развелось так много, что они стали проблемой. Нынешняя популяция диких верблюдов в Австралии насчитывает более 1 миллиона особей. Это крупнейшая популяция вторично одичавших верблюдов в мире. В основном они проживают в центральной пустынной части Австралии, где большую часть населения составляют аборигены. Верблюды нарушают баланс хрупкой местной экосистемы. Они передвигаются огромными стадами до 1000 особей, поедают и вытаптывают все, что можно употребить в пищу, осушают
и загрязняют источники пресной воды. Так, одолеваемые жаждой верблюд легко выпьют 100 литров за раз, а представьте, если их 1000. Такие набеги приводят к нехватке воды для других животных Австралии и даже для людей. Так, местные аборигены нередко жалуются на то, что верблюды в поисках воды и пищи разоряют их земли. Чтобы хоть как-то успокоить ситуацию, правительство периодически принимает решение об отстреле животных. Самая массовая выбраковка проводилась с 2009 по 2013 год. Тогда с целью контроля за количеством в общей сложности было уничтожено более 160 тысяч голов. С тех пор выбраковки животных происходят регулярно. В основном отстрел производят с вертолетов. За день работы несколько групп профессиональных стрелков могут уничтожить до 1000 голов. Такие операции проводят в экстренных случаях, так как из-за засухи и нехватки воды животные способны нанести серьезный ущерб любым источникам воды, таким как краны, колодцы, трубопроводы, насосы. Их даже привлекает влага, конденсируемая кондиционерами, и выгребные ямы. В поисках живительной влаги верблюды нередко затаптывают друг друга, агрессивно ведут себя по отношению к крупному рогатому скоту и людям. А уж преодолеть заборы из проволоки для таких крупных и измученных жаждой животных не составляет никакого труда. К сожалению, верблюды повторили судьбу многих других животных, завезенных в Австралию. А все дело в том, что в Австралии либо нет хищников, способных сдерживать размножение завезенных животных, либо нет серьезной конкуренции с местными видами. Отчего в первую очередь страдает эндемичная флора-фауна и сельскохозяйственные земли. Могло ли получиться по-другому? Наверное, нет. Ту же собаку динго завезли в Австралию еще за 1000 лет до европейцев. Во-вторых, многие ввозимые животные решали серьезные задачи того времени. Например, кролики, признанные сейчас серьезными вредителями в Австралии, обеспечивали мясом колонистов и реально помогли прокормиться тысячам австралийцев во времена Великой депрессии. Что касается верблюдов, что сложным было представить более приспособленных к пустынному климату животных, и альтернатив для изучения и освоения внутренних территорий континента в то время просто не было. Но и в конце концов люди не могли и не хотели предвидеть последствия тех действий, которые совершали. Так, Томас Остин, которому приписывают начало масштабного распространения кроликов, говорил: «Выпуска небольшого количества кроликов в дикую природу не нанесет вреда и может не только способствовать охоте, но и созданию домашнего уюта». Конечно, он тогда и не мог подумать, что 24 выпущенных им кролика превратятся в 600 миллионов.